Это энциклопедия безопасности. Советы, лайфхаки, инструкции по спасению. Самые распространенные чрезвычайные ситуации. Наглядный разбор нюансов. Как избежать неприятностей и что делать, когда здоровью и жизни уже угрожает опасность. Это должен знать каждый. Это Иван. Он работает механиком, а в свой выходной день больше всего любит посидеть с удочкой на озере. А это его жена Лариса. Она ветеринар. А пока муж на рыбалке, отправилась насобирать трав для чая. Прогноз погоды обещал солнечный день. Но Иван и Лариса оглянуться не успели, как небо затянуло грозовыми тучами. Гроза – это очень опасно. Температура молнии доходит до 300 тысяч градусов. Прямое попадание для человека чаще всего смертельно. Ежегодно в Беларуси от молний погибают люди. Физика молнии такова, что она бьет в самый высокий объект. Зачастую на поле вы и есть этот объект. Так что постарайтесь как можно быстрее добраться до леса или населенного пункта. Обходите стороной стога сена или одиноко стоящие деревья. Если вы все еще на открытом пространстве, а гроза усиливается, сложите зонтик. Он может притянуть молнию. Лучше всего переждать стихию на земле. Найдите ложбину, овраг или другое естественное углубление. Сядьте на корточки, обхватите ноги руками, либо свернитесь в позе эмбриона, но ни в коем случае не распластывайтесь. Если гроза настигла вас в населенном пункте, идите подальше от металлических оград, громоотводов, других металлических объектов. Не пытайтесь во время грозы снять белье, сохнущее во дворе. Оно хорошо проводит электричество. Как можно быстрее зайдите в здание. В доме закройте дымоходы, двери и окна. Достаньте из розеток электроприборы. Вытащите штекер антенны из телевизора. Пережидайте грозу подальше от камина или печи. Тем более запрещено растапливать печь. Дым из трубы может стать проводником для молнии. Если вы на реке или озере, сразу прекратите рыбачить. Снасти являются проводником для электричества. Максимально быстро покиньте водоем. Удар молнии распространяется вокруг водоема в радиусе 100 метров. Нередко молния бьет и в берега. Отойдите подальше, но перемещайтесь обычным шагом, а не бегом. Также во время грозы не подходите к велосипеду и мотоциклу ближе, чем на 30 метров. Лучше вернуться за своим средством передвижения позже. Молния в лесу практически никогда не бьет в землю, так как деревья являются естественными громоотводами. Держитесь подальше от самых высоких деревьев. Чем выше дерево, тем вероятнее в него ударит молния. Самыми опасными являются дуб, тополь, ель. Если гроза где-то прямо над вами, безопаснее всего сесть между низкорослыми деревьями с густыми кронами. Но даже если вам очень холодно, не пытайтесь разводить костер. Дым может притянуть разряд молнии. Также за городом рекомендуется на время отключить мобильный телефон. Есть теория, что входящий звонок может стать причиной попадания молнии. Чтобы узнать, удаляется или приближается гроза, посчитайте время между вспышкой молнии и звуком грома. 1 секунда – гроза на расстоянии 350 метров. 3 секунды – примерно 1 километр. 5 секунд – около 1,5 километров. Но не спешите двигаться с места, когда гроза начнет уходить. Грозовой фронт быстро меняет направление и может двигаться против ветра. Подведем итоги. Гроза – смертельная опасность. Быстро покиньте водоемы, их берега, а также другие открытые пространства. Но перемещаться бегом на велосипеде и мотоцикле нельзя.
На земле не распластываемся, а сидим, поджав ноги. В поле ищем место подальше от деревьев. В населенном пункте избегаем металлические предметы. Дома закрываем окна и печные трубы и отключаем электроприборы. Берегите себя. Жизнь прекрасна, а впереди много хорошего.